Следует отметить также то, что нельзя считать создание лесопосадок на склонах единственно возможным методом борьбы с эрозией. Природная растительность отлично закрепляет склоны, что показывает последнее наблюдение. Как только снимается фактор чрезмерной пастбищной нагрузки, на склонах быстро формируется сомкнутый растительный покров. Травянистая растительность на склонах является источником формирования черной зоны, фиксируется углерод. Причем такой метод борьбы с эрозией не требует вложения бюджетных средств. В связи с этим необходимо отметить, что основная проблема охраны степей в Украине и Луганской области, и, как мы уже слышали сегодня, в России то же самое, заключается в том, что степи юридически мало защищены, несмотря на наличие развитого природоохранного законодательства. Понятие степи как природного ресурса фактически отсутствует. В статистике по земельному фонду есть категория леса, луга, пастбище, пашня и отсутствует категория степи. Как уже отмечала, существуют очень многочисленные документы по юридическому статусу лесов и нет ни одного определяющего статус степи. Эта ситуация совершенно на данный момент видно, что она недопустима. И необходимо закрепить юридический статус степи как ресурсов и отразить их особую ценность как исчезающего ландшафта. В связи с отсутствием какой-либо целенаправленной государственной политики вот, по использованию и сохранению степей и слабым контролем за исполнением земельного законодательства, мы наблюдаем дальнейшее уничтожение оставшихся степных массивов. Происходит распашка под сельхозкультурой и сейчас в Луганской области и вот перед экспедицией мы отмечали в Ростовской области, в Луганской области происходит то же самое. Распахиваются целинные степные участки под сельхозкультурой. А, Причем распахивается преимущественно такая категория как улучшенные пастбища. Те как улучшенные пастбища, которые еще не были до сих пор распаханы, они распахиваются и производятся посадки самых разнообразных культур. Причем распахиваются склоны с зерново-карбонатными почвами э, на суглинках. То есть это самые разнообразные участки. И э, это очень серьезная проблема. Ну, также уничтожаются степные участки под лесопосадки, застройку. Э, хочется отметить, что у нас крайне назревшей является э, про э, проблема... Э, и необходимость формирования государственной программы по сохранению степени.